начну плакать окаянного моего жития деяний, кое ли положу начало Христе нынешнему рыданию, но яко благу утробен дашь мне прегрешение оставление. Гряди, окаянная душе, с плотью твоею, зиждителю всех исповежься, и останешься прожде прежнего бессловесия, и принеси Богу в покаяние слезы. Первозданного Адама преступлением поревновав, познав себя обнаженно от Бога, и пресносущного царствия и сладости грех ради моих. Увы мне, окаянная душе, что уподобилась еси первой Еве, видела бы еси зле, и язвилась еси горце, и коснулась еси древа, и вкусила еси дерзостно бессловесные снеди. Место Евы чувственное, мысленное, мибысть Ева, во плоти страстный помысл, показуя сладкое, и вкушая пресно горького напоения. Достойно из Эдема изгнан бысть, яко не сохранив едино твою спаси заповедь Адам, аз же что постражду, отметая всегда животное твоя словеса. Присущная Троице, вы единица поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородице, надежде и предстательство тебе поющих, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко владычице чистое, кающееся, прими мя. Возглаголю земле, внушай глаз, кающийся к Богу и воспевающий Его. Вон мими, Боже, спаси мой, милостивым Твоим оком, и прими мое теплое исповедание. Согреших паче человек един, согреших Тебе, но щедрый, яко Бог, спасет творение Твое. Вообразив моих страстей безобразие, любостластными стремлениями погубив ума красоту. Буря злых обдержит, благоутробни, Господи, но яко Петру и мне руку простри. О скверных плоти моей призу, и о колях еже по образу спаси и по подобию. Омрачив душевную красоту страстей сластьми, и всячески весь ум перст сотвори их. Раздрах ныне одежду мою первую, южими из тка зиждитель изначала, и оттуду лежу наг. Облекся в раздранную ризу, юже из тками змей с советом и стыждуся. Слез
лозе блудницы щедрый и аз предлагаю, очисти меня, спаси благоутробием Твоим. Воззрев на садовную красоту и привстихся умом, и оттуда лежу наг и срамляюся. Делаше на хребте моем всеначальницы страстей, продолжающие на мя беззаконие их. Единого Тя в трех лицах Бога всех пою, Отца и Сына и Духа Святаго. Пречистая Богородица Дева, едино всепетая, моли прилежного Еже спастися нам. От Господа иногда Господь отождив, землю Содомскую прежде попали. На горе спасайся душе, яко же лот он и все гор угонзай. Бегай запаление о душе, бегай содомского горения, бегай тление божественного пламени. Согреших тебе един аз, согреших паче всех, Христе спаси, да не презреши меня. Ты, еси пастырь добрый, взыщи меня, Агнца, и заблудшего, да не презреши меня. Ты, еси сладкий Иисусе, Ты, еси Создатель мой, в Тебе спаси, оправдаюся. Исповедуйся Тебе, спаси, согреших Ти, но ослаби, остави ми, яко благоутробен. О Троице, Единице Боже, спаси нас от прелести и искушений и обстояний. Радуйся, Богоприятная утроба, радуйся, престоле Господень, радуйся, Мати жизни нашей. Создание Твоего да не оставишь и правосудие, аще и един согреших, яко человек, паче всякого человека, человека любче, но имаше яко Господь всех власть оставлять и грехи. Помилуй меня, Боже, помилуй меня.
приближается душе конец, приближается и не родиши, не готовишися. Время сокращается, восстание близ, при двери судья есть, яко сони, яко цвет, время жития течет, что в сую метемся. Восприми, о душе моя, деяние Твое я же соделала, еси помышляй ей, и сия пред лице Твое принеси, и капли испусти средства их, рцы с одерзновением деяния и помышления Христу, и оправдайся. Не бысь в житии греха, ни деяния, ни злобы, и я же аз спаси не согреших, умом и словом, и произволением, и предложением, и мыслью, и деянием согрешив, яко и никто же когда. Отсюду и осужден бых, отсюду припрен бых, аз покаянный от своей совести, и я же ничтоже в мир, нежнейшее судье, избавителя мой и вече, пощади и избави, и спаси мя раба Твоего. Лествица, юже виде древний великий в патриарсиях, указание есть душе моя, деятельного восхождения, разумного восшествия, аще хощеши оба деянием и разумом и зрением пожить и обновися. Зной дневный претерпе лишение ради патриарх, и мраз ночный понесе, на всяк день снабдение творя, посы труждаяся, работает, да две же не сочетает. Жены же ми две разумей, деяние же и разум в зрении, лию оба деяния, яко многочадную, Рахиль же разум, яко многоутробную, ибо кроме трудов ни деяния, ни зрения душе исправится. Слава Отцу и Святому. Нераздельное существо, мне слитные лица, благословлю Тя, Троическое едино Божество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопию Ти песнь великую в вышних трибубо песнословимую. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь обоюду естеством Дева, рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающее, Бог и те же хощет, побеждается естества чин, творит Бог и велико хощет. И глубока мне мгла, ночь греха, но яко дне Сына спаси, покажи мя. Рувима подражая окаянный аз, содея беззаконный и законопреступный совет, на Бога Вышнего, осквернив ложе мое, яко отчие он. Исповедуюсь и Тебе, Христе Царю, согреших, согреших, яко прежде Иосифа, братья продавшие, чистоты плод и целомудрие.
Сродников праведная душа связася, продася в работу сладкий во образ Господень. Ты же вся душа продалась еси злыми твоими. Иосифа праведного и целомудренного ума подражай, окаянные и неискусные душе, и не оскверняйся бессловесными стремлениями, призна беззаконнующий. Аще и в рове поживи иногда, Иосиф, владыка Господи, новообраз погребения и восстания Твоего, аж же что Тебе, когда сицевое принесу. Вся Троица, славим единого Бога, свят, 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 еси Отче, Сыне и Души, простое существо, единица присно поклоняемая. Из Тебе обличися в мое смещение, смешение, нетленная, безмужная Мать и Дева, Бог, создав и веки, и соедини себе человеческое естество. Спаси очию моею, из глубины воздыхания чисти приношу, вопиюще сердцу, Боже, согреших Ти, очисти мя. Клонилась еси душе от Господа Твоего, яко же Лафан и Аверон, но пощади, воззови из ада преисподнего, да не пропасть земная Тебе покрыет. Яко юница душе, разви рассвирепавшая, уподобился еси Ефрему, яко серна от тенец сохрани житие, вперивши деянием ум и зрение. Рука нас Моисеева да уверит душе, яко может Бог прокаженное житие увелить и очистить, и не отчайся сама себе, аще и прокаженное си. Троица есть просто нераздельно, раздельно лични, и единица есть естеством соединена. Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. Утроба Твоя от Бога нам роди, воображенно по нам, Его же, яко Создателя всех, моли, Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Thank you.
согрешив беззаконного и отвергов заповедь Твою, яко во гресе произведохся и приложих язвам струпы себе, но сам мя помилуй, яко благоутробен отцев Боже. Тайное сердце моего исповедах Тебе, судей моему, вишь мое смирение, вишь и скорбь мою, и вон ми суду моего ныне, и сам мя помилуй, яко благоутробен отцев Боже. Саул иногда, яко погуби отца своего душе, ослята, не забу царство обрете, прослутию, но блюди и не забывай себе скотские похоти твоя, произволивши паче царства Христова. Давид иногда, Бога Отец, аще и согреши сугубо, душе моя, стрелою оба, устрелен бы из прелюбодейства, копьем же, принен бы в убийство томление, но ты сама тяжчайшими делы не тупыши, самоходными стремлениями. Совокупил бы Давид иногда беззаконию, беззаконие, убийство уже, любодейство растворив, покаяние сугубое показа обие, но сама ты лукавнейшая душе соделала еси, не покаявшись Богу. Давид иногда вообрази, списав яко на иконе песнь, ей же деяния обличает, еже содея зовы, помилуй мя тебе, во единому согреши всех Богу, сам очисти мя. Троица простая, нераздельная, единосущная, и естество едино, свето весь свет и свято три, и едино свято поется Бог Троица, но воспой прославе животы, животы и душе всех Бога. Поем тя, благословим тя, поклоняемся Ти, Богородительнице, яко нераздельные Троицы породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земли небесная. Согрешивши, спаси, помилуй, воздвигни мой ум ко обращению, прими мякающегося, ущедри вопиюще, согрешив ти, спаси, беззаконного, помилуй мя. Колесничник Илья, колесницы добродетелей вшед, яко на небеса, но шашися превыше иногда от земных, сего ума душе моя восход помышляй. Елисей иногда прием милотелину, прият сугубой благодать от Бога, ты же, о душе моя, сия не причастилась еси благодати за невоздержание. Иорданова струя первая, милотию или иною, или сеем свято сюду и сюду,
Ты же, о душе моя, сия не причастилась еси благодати за невоздержание. Самонитида иногда праведного учреди о душе нрава благим. Ты же не ввела еси в дом ни странно, ни путника, тем же чертога изринешися вон рыдающий. Гезиев подражал еси окаянный разум, скверный всегда душе. Его же сребролюбие отложи по не на старость, бегай гиенского огня, отступивши злых твоих. Безначальный Отче, Сыне, собезначальный, утешителю благий, души правый, Слово Божие родителю, Отца безначально Слове, души живые зижды, Троице единице, помилуй мя. Яко от обращения червленицы, пречистая, умная багряница Эммануилева, внутрь во чреве твоем плоти сткася, тем же Богородицу воистину тебя почитаем. Тело болезнися, недуга и дух, слово изнеможе, житие умертвися, конец преддверия, тем же моя окаянная душе, что сотворишь, и когда приидет судья испытать и твое. Моисеева приведу в те душе миробытие, и от того всезаветное Писание, поведающее тебе праведные и неправедные, от ниже вторые, о душе, подражалась еси, а не первые в Бога согрешившие. Закон изнеможе празднует Евангелие, Писание же все, в тебе небрежено бысть, пророцы изнемогоша и все праведные слова, струби твои о душе умножишася, несущи врачу исцеляющим путем. Нового привожду тебе Писание указание, водящее тебя душе к умилению, праведным оба поревной, грешных же отвращайся, и у милостиви Христа молитвами же и пощениями, и чистотою и говение. Христос вочеловечися, призвав к покаянию разбойники и блудницы, душе покайся, дверь отверзися царствие уже, и предвосхищают я фарисеи и мытари, и прелюбодеи кающиеся. Христос вочеловечися, плоти приобщився в тьми, и вся велика суть естества хотением исполни, греха кроме, подобие тебе по душе, и образ предпоказуя своего снисхождения. Христос волхвы спасе,
пастыри созвав, младенец множество показав ученики, старцы прослави и старые вдовицы, их же не поревновала еси душе, ни деянием, ни житию, но горе тебе в них да будешь и судитеся. Постився Господь дней 40 в пустыне, последив залка, показуя человеческое, душе да не разленишися, аще тебе приложится враг, молитвою же и постом под ног твоих да отразится. Отца прославим, Сыном превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельной единице по существу, яко свету и светом, и животу и животом, и животворящему и просвещающему концы. Град Твой сохраняй, Богородительница Пречистая, в Тебе восей верно царствуй, в Тебе и утверждается, и Тобою побеждая и побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Честный и отчистый блаженнейший, пастырю критский, не престай моляся о воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби, и тлени, и прегрешений безмерных, чтущие твою память верно.